Здравствуйте, друзья! Рад приветствовать вас на нашем канале. И сегодня мы выбрались с Диком в лес побродить, поторопить, понаблюдать за природой. Но сегодняшний ролик не об этом. Я вдруг подумал, а может ведь получиться так, что кто-то пошел в лес и заблудился, а на дворе зима, холодно, голодно. Что делать? Самое главное, друзья, не паниковать. Первый вопрос, которым стоит озадачиться, это обеспечить себя теплом, что мы сейчас и будем делать. Место для стоянки лучше выбирать в лесу. Тут меньше ветра, меньше различных непогодных условий будет. И вот хорошо, если у нас будет дерево поваленное. Вот тут, видите, поваленное дерево. Все зависит, конечно, от многих причин. Но вот это поваленное дерево сослужит нам хорошую службу. Здесь у нас, по-моему, береза повалена. Вот она. Надо будет сейчас раскопать здесь территорию, чтобы можно было хорошо посидеть. Чтобы освободить от территории от снега, можно использовать ноги. Как крайний вариант. Но наверняка у вас есть лыжи или снегоступы. Это будет значительно проще и быстрее. Зачем нам необходимо поваленное дерево, я объясню в ходе обустройства костра. Ведь именно с его помощью мы будем согревать себя в эту зимнюю стужу. Как видите, мы с вами находимся в таком елово-сосново-березовом лесу смешанном. И, соответственно, в нем я и буду, для него адаптирован мой способ костра. И раз мы не планировали ночевать, а оказались в лесу, в силу обстоятельств, и нам необходимо развести костер, то, естественно, инструмента у меня тоже нет. Поэтому я разводить буду руками, то есть добывать дрова. Спички я всегда ношу с собой. Хочу сказать тем, кто отправляется в лес, спички и нож – это две вещи, которые всегда у вас должны быть с собой. С их помощью вы можете благополучно выжить почти в любой ситуации. Для растопки подойдут вот эти нижние ветки. Вот самые вот эти маленькие, они хорошо займутся даже с одной спички. Ну и остальные пойдут у нас дальше подкидывать для того, чтобы развести костер. Для первоначального жара, так скажем. Я бы даже озадачился в первую очередь, когда понял, что мне придется ночевать в лесу, не расчисткой места, после того, как выбрал его, конечно, надо найти подходящее место, а заготовкой дров. В частности, и наличием дров вокруг тоже можно определить место. Глупо искать место, хоть оно будет какое идеальное, если там не будет дров, которые вы сможете заготовить своими руками.
Для дров у нас пойдет практически все. Вот там видны березовые ветки, поваленные березы. Там вот еще. Но для начала очень хорошо пойдут еловые дрова, еловые, сосновые, то есть хвойные породы. Надо найти засохшие елки, упавшие ветки сосны или сосновые стволы, они тоже засыхают. В таком вот лесу недостатков дров практически не бывает. И заготовить сразу все дрова, все, сколько вам надо на ночь. Костер зимой, я вам скажу, очень прожорливый. И такой, который мы будем делать, он делается просто, его вот руками можно сделать. Пусть лучше дрова останутся, чем вы будете искать их посреди ночи фонариком. Хотя я думаю, что фонарика-то у вас тоже нет, потому что вы не планировали ночевать в лесу. То есть искать их посреди ночи — это все. Так, вот у нас сухая елка. Смотрите, как определить, что елка действительно сухая. Главное, чтобы не было хвои зеленой на ветках и на вершинке. Если на вершинке есть зеленая хвоя, значит все, елка еще живая. И такая елка не будет хорошо гореть. Как правило, они очень хорошо заламываются просто руками. Вот такого плана елки. Да и выше тоже. О, видите, хорошо пошла. А рядом стоит как раз березовая, тоже трухлявая. Она нам тоже подойдет для дров. То есть, видите, буквально 15 минут поиска. И у нас есть дрова. Этой елки нам вполне хватит для того, чтобы первоначально разжечь остальные дрова. Все. Это тоже забираем. Ну вот я потратил около получаса буквально в округе, чтобы заготовить вот это количество дров. Часть я отломал от той же поваленной березы, у которой мы делаем костер. И сейчас, значит, сделаем костер и засекем, за какое время вот эти дрова полностью прогорят. Ну или половина дров. Чтобы примерно прикинуть, сколько их понадобится на ночь. Бревно будет экраном, оно будет экранировать все тепло обратно в костер и на нас, когда мы будем сидеть рядышком. Все. Теперь делаем растопку. Как ее делать, я уже показывал в одном из своих видео. Хорошо, ветки мы заготовили. А как же быть с толстыми дровами? Если позволяет сила и вес, можно сломать, наступив, надавив сверху. Но нам это не удается. Тогда попробуем применить другой способ. Вот так вот. Так, и еще разик. Вот таким способом при помощи удара о дерево можно сломать достаточно прочную древесину, достаточно прочный ствол. Хуть! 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 Вот так вот. Перед тем, как разжигать костер, я рекомендую заготовить все дрова, все имеющиеся дрова, видите, которые у меня есть. Наломано все, готово, только подкидывай.
вы этим и согреетесь, если вы уже замерзли. Но если нет, то избавите себя от лишних хлопот ночью. Все, теперь будем зажигать костер. Еще один нюанс, смотрите, землю у костра я выложил бревнами. Так они будут нагреваться и потом уже теплыми подкладываться в костер, подсохшими от снега. Сейчас еще поближе подвинем наши еловые полежки поплотнее, чтобы они хорошо взялись. Вот так. Ну а сверху, думаю, можно уже укладывать тонкий валежник. Здесь ничего не надо мудрить, полежки просто укладываются параллельно сверху. Вот так вот. Все дрова так укладываются. И костер горит. Постепенно, по мере прогорания, укладываем новые дрова точно так же. Ну, немножко пораньше надо будет класть те, которые мокрые, там, если валежно у вас, допустим, не всегда же зимой. Зимой выстуженные они, но и то бывает. А если вы делаете там костер такой осенью или весной, летом, они могут быть мокрыми, чтобы они успели просушиться и согреться. Вот для этого я сделал пол. Ближнее бревно к костру будет просыхать заранее. Все, уже пошел хороший жар, хорошее тепло. Сейчас засекаем время, за которое наш костер съест все наши дрова. Сзади я рекомендую сделать вот такой навес. Для этого специально надо иметь какой-нибудь, допустим, кусок материала, тент. Летом даже полиэтилен можно. Это нормально. Зимой он полопается. У меня плащ-палатка. Я про нее уже рассказывал в своих роликах. Вот, всегда ее ношу с собой, даже зимой. И вот такой тент, он создает отражение тепла. То есть тепло идет от костра и сзади опять возвращается на человека. И создается уют. Создается вот уют, такой атмосфера дома, что ли. И даже дым, смотрите, он сюда не задувает. Он вот так вот, даже если заходит когда-то, заходит и поднимается вверх и уходит. То есть здесь идет своеобразный тоже поток тепла, теплого воздуха, который уходит вверх. Он не дает дыму сюда заходить, видите? Вот он, до сюда доходит дым, и все. И поднимается выше меня. То есть я сижу здесь комфортно. Глаза не слезятся. Чаек из своего термоса попиваю. Теплом наслаждаюсь. Красота. Тент делается вот так, смотрите, под уклоном к костру, как я уже сказал. Вот. Я поставил здесь жерди. Хорошо, когда есть естественные деревья. Они лучше стоят. Жерди сейчас я вбил просто в снег. Вот так вот. Этого им хватает. Летом бы пришлось укреплять их, вбивать посильнее и ставить вот здесь вот еще колышки для подпорки. Вот так вот мое убежище выглядит изнутри. Очень хорошо, комфортно. Костер переходит потихоньку в режим беспламенного горения. То есть внутри образуются угли. И дерево, новые дрова, они немножко горят, а потом обугливаются и уже как угли дают жар. Хорошо, вот здесь сидишь даже, чувствуется это тепло, согревает.
Дик побаивается костра, не подходит, в сторонке там лежит. Я вспомнил одну историю. У нас одно время я держал ротвейлера и ходил с ним тоже в лес. Тогда я ходил на охоту, но его с собой брал. Толку от него, конечно, было мало. Он больше рябчиков разгонял. Но вот как-то по заморозку мы первый раз остались ночевать. Ну, днем-то было тепло. Это был где-то сентябрь, наверное. Днем-то было тепло, а ночью ударил заморозок по реке. Ну, и я как бы сделал такой навес, палатку навес, и в нем сплю. Чувствую, кто-то на ноги ложится. А я его не пускал в палатку. Все, люди отдельно, собаки отдельно. Ну и смотрю, я его, значит, выдворил отсюда. Выдворил, смотрю, опять через какое-то время. Я опять его выдворил. Все, тишина. Потом чувствую, что-то паленым пахнет. Паленым пахнет. Вышел на улицу-то из палатки вылез. А кострище осталось. Оно же теплое, тепло идет, а огня-то уже нет. А где-то, видимо, уголь внизу-то, уголек-то остался. Он лег прямо на это кострище. Вот. Ну и подпалил немножко себе шерсть-то. Вот такая была забавная история. Кто там, Дик, что ли, бегает у меня? Положил бутерброд близко к костру. Горячий бутерброд получится. Я когда ем, собаку не кормлю. Потому что если час ждать ей, это все. Постоянно будет здесь пастись, мешать. После того, как сам поем, тогда немножко даю собаке. Оставляю от своего же бутерброда кусочек, даю Дику. Вот. Такие вот у нас порядки. Раньше, говорят, вообще собаку охотничью не кормили. Типа считалось, как бы, что собака должна обеспечивать и себя, и хозяина. Себя прокормить и хозяина прокормить в лесу. Если собака не соответствовала этим требованиям, все в расход. У нас, конечно, нравы не такие, да и Дик у нас не для охоты, а так для души. Вот смотрите, кстати, полено, которое лежало ближе всего на земле. Смотрите, оно уже обуглилось, обгорело, то есть готово к тому, чтобы быть положенным в костер. Вот так. Интересно, сколько прогорит наш костер на тех дровах, которые я заготовил. Ну что, друзья, костер горит, время идет, прошло уже 3 часа, дрова наши еще не кончились, вот горят еще. Но хочу предостеречь сразу об одной ошибке, которую я сейчас допустил. Может, именно поэтому дров настолько побольше и хватило. Костер у меня почти, вернее, чуть не погас. Чуть не погас. Неправильно сказал. Не погас, а не перестал греть. Получилась такая ситуация, что вот береза, которая была у нас накоплена, она была очень сырая изнутри, которая очень легко ломалась. Была береза, которая хорошая, и береза сырая. То есть сырая береза, она грела сама себя. Сама себя грела, и как бы жар не отдавала, только работала на поддержание костра. Огня практически не было. Я смог костер реанимировать благодаря тому, что были еще еловые ветки.
которые у нас остались после разделки елки сухой, которой мы разжигали костер. Вот. Поэтому, да, и я подкладывал эту березу по мере, как сказать, прогорания дров. Надо было сделать эту березу, положить сразу, пока еще дрова не прогорели после основной закладки. Когда вот елка горела, все вот это вот, жар был очень хороший. Надо было тогда положить сразу, и чтобы они просыхали. Они у меня стояли вот здесь в стороне. Я думал, что они достаточно нормальные, такие же, как и предыдущие березовые дрова, а оказалось как оказалось. А я на этом полезном совете буду заканчивать. Надеюсь, вам было интересно и полезно. Теперь вы не пропадете в лесу зимой, даже если останетесь там без всего. Главное, чтобы была голова и руки. Ну и спички с ножом. Счастливых вам путешествий, удачных, интересных и до новых встреч на нашем канале. Пока-пока.